на рыночную площадь, Капулетти! За мной! За мной! Смерть злодею Монтекки! Монтекки и меня оштрафовали. А разве трудно было б жить в ладу? Да, странно. Два почтенных старца, и почему-то вечно на ножах. Однако, вы мне не дали ответа. Я повторю, что я уже сказал. Ведь дочь моя совсем еще ребенок. Ей нет еще 14 лет. Еще повремените два годочка, и мы невесту объявим дочку. Эй, Питер! Сегодня вечером у нас прием. Мы ежегодный праздник задаем. Тут соберется множество народа. Мы будем рады вашему приходу. Кормилица, скорее. Где Джульетта? Клянусь былой невинностью, звала. Джульетта, где ты? Что за непоседа? Куда девалась Ярочка моя? Джульетта? Где моя девочка? Ну что еще? Тебя зовет мамаша. Где ты была? Я здесь. Что, матушка, угодно вам? Итак, Джульетта. Из моих питомец ты была самая хорошенькая. Дожить бы до твоей свадьбы, вот то-то была бы радость. До свадьбы? О свадьбе ты и речь. Затем пришла. Скажи-ка мне, Джульетта, к замужеству, как ты бы отнеслась? Об этой чести я и не помышляла. Об этой чести вы подумайте. Жаль, я твоя кормилица, а то бы можно было бы сказать, что ты ум с молоком сосала. Так вот подумай, меньших лет, чем ты, становятся в Вероне матерями. А я тебя и раньше родила. О, да, я помню. Итак, покуда в торопях и вкратце. К нам за тебя посватался Парис. Ну, это, барышня моя, мужчина на славу. Такой мужчина, что объедешь целый свет, лучшего не сыщешь. Не человек, а картинка. Цветок, каких Верона не видала. Цветок, нет слова, слова, нет цветок. Что скажешь? По сердцу ли он тебе? Сударыня, гости пришли, кушать поданы, вас кличут, не докличутся. Каждый спрашивает барыню. Мы идем. Скорее скажи, по нраву ли тебе любовь Париса? Еще не знаю. Надо сделать пробу. Но это лишь единственно для вас. Я только исполняю ваш приказ. Скорее, Джульетта. Граф уж там. Иду, мадам. Благих ночей в придачу к добрым дням. Однако время маску надевать. Ну вот и все, и на лице личина. Теперь пусть мне что знают, говорят. Я ряженый, пусть маска и краснеет. О, Господи! О, Господи! На помощь!
Она мертва. Джульетта померла. Мертва? Она мертва, господин! Джульетта умерла. Джульетта! Дитя мое, Джульетта, где она? Окоченела, холодна, как лед. Все кончено, как на поле мороз. Смерть пеленой лежит на этом теле.